находится в этой области бессознательно, ну, через камеру за ребенком. И ребенок вот в этом бессознательном все равно чувствует, что вы за ним наблюдаете. И ведет себя иногда иначе. Из-за того, что он понимает, потому что вы какими-то своими потом действиями все равно выдаете, что вы наблюдали. Когда у меня родители подростков, например, начинают в эм, ВКонтакте, там их страницы посещать от их имени и следить, что они там пишут, я всегда говорю, это неправильно. Что бы он там ни писал, он говорит, вот он же сладкий, пишет, то неправильно. Нельзя, нельзя. Это личное пространство, оно должно быть сохранено у ребенка. Дневники читать нежелательно. Если ребенок, извините, подсунул вам дневник, может быть, да, я имею в виду ну, свой личный, иногда ребенок хочет, чтобы прочитали, но тогда там на нем будет написано, не читать, но очень крупно. Вот. И лежать это будет на виду. Если то, что ребенок хочет спрятать, он прячет надежно. Но если вы случайно нарвались, он все равно э, он спрятал. Просто потому что у него не хватает еще опыта спрятать надежно. Так вот, в этом смысле у него тоже ребенок должен вам, вот правильно вы ставите вопрос, как бы пытаться сам рассказать, что тут было. А если вы понаблюдали и спрашиваете уже готовыми фразами, у него все равно будет возникать, откуда мама это знает, мама, наверное. Вообще, как бы, тоже вот интересно, мама, наверное, Бог. Но вот эта э, история, что мама Бог, она у каждого ребенка есть. Изначально каждый ребенок, сначала он думает, я Бог, все вокруг меня крутится, я захотел кушать, а мне тут же сунули сиську, я захотел какать, а мне тут же подсунули горшок. Он понимает, о, я, ну это как бы понимает бессознательно, вы же понимаете, не на сознательном уровне. А потом он вдруг понимает, родители, они все знают, все могут, они боги. Ну, вот мы говорим о приветственности не как о, вот, о какой-то сути, а именно вот о том, что все происходит, так как хотят родители. Но потом к ребенку приходит некогда разочарование. Он понимает, да нет, родители, а врет, да, там делает какие-то неправильные вещи, может злиться, там, кричать и так далее. И э, он начинает разочаровываться. В этот момент он может дать какую-то реакцию родителю, вот ты там, папа не прав. И тут же, честно, сильно испугаться этой реакции. Да? То есть он начинает каким-то образом реагировать сам, боже, что я сказал, это мало. И вот это вот эту часть надо в ребенке, по сути, поддержать. Но когда, вот представьте, вы вы посмотрели камеру, целый день смотрели, угу. так тут делал по часам, так, угу. а потом ему раз и выдали. Это же ужас. Представьте вам, жена говорит, я сказала, что вы были там-то, а потом ты ездил туда-то, а потом там. Боже, это же какой кошмар, это же можно просто лопнуть от ужаса. А у ребенка такой ужас. Вот представьте себя, или вы пришли, там жена, а муж говорит, а с кем вот это ты там говорила по телефону, а это вот ты делаешь. И вы начинаете говорить, а откуда он знает, начинаете шифровать. Но вы то взрослые люди, а у ребенка этот вот э, момент не, не настолько логичен, он думает, папа это Бог. Или мама там знает все. И начинает вас просто бояться. Зачем вам это надо? То есть, если вы уж там решили проверить все ли в порядке с вашим ребенком, э, посмотрели, убедили, жив, здоров, все хорошо. А плакать ребенок может по любому поводу садить, если это не только набор э, таких вот вещей развивающих, это еще и набор ситуаций жизненных, которые ребенок впервые должен почувствовать и пройти этот путь. Если он его пройдет и наберется опыта, это будет дальнейший его какой-то багаж, который он понесет дальше и в школу, и дальше, понимаете? Мы понимаем, что э, от всего градить невозможно, да? Но тем не менее, почему-то все хотим вот, везде подушки подселить. Не надо, иногда подушка вредит. Иногда подушка мешает ребенку развиваться. Просто капитально мешает. Там, где он, опять-таки, знаете вот эту историю, да, бежит ребенок, бежит, она говорит, так аккуратно сейчас упадешь. Тут он губу упал, она, <козрочек> все, он будет плакать. Если он побежал, упал, она, сцепив зубы, отвернулась, он встанет и пойдет дальше. Ну, бывало же такое. страшного, может какие-то происходить там мини-конфликты. Вы знаете, что конфликт хорош, по сути, он дает возможность ребенку развиваться. Важно обеспечить ребенку одну вещь безопасность. Понятно, что у них тут нет опасных предметов, значит, в основном, даже если педагог наблюдает за тем, как выходят из конфликта дети сами, а не вмешиваются. Это тоже хорошо. Я даже рекомендую родителям, если несколько детей в семье, никогда не вмешиваться в их конфликты, если, конечно, у них в руках не ножи. Понимаете? А так все разберутся. И чем больше они разбираются сами, тем дружнее они становятся. Дети в какой-то мере должны научиться дружить против родителей. Вот такой вот как понимаете, момент. Если они научились, все, Класс. А если вы их разнимаете, ты же старше, ты же девочка, ты... и все, это катастрофа, до свидания, это уже все, это уже, они будут этим пользоваться всегда, а? если одна девочка, она так падает, и маму зовет, а, она меня ударила, это в шоке старше, я думаю, да я же вообще не трогала, троллят просто по-черному, младшие дети старше, кто сам был младшим, знает, или кто был старшим, тоже знает это ужас, просто достают ну, до, до печенок. Поэтому надо вот эти вещи дать им разобраться. Иногда, знаете, вот бывает, придут в первый класс у меня там в школе, дети поссорились, родители вступились, я ж папа, я ж мама, я ж, у меня же единственная, поссорились между собой. Родители не дружат до 11 класса, дети дружат через два дня. Понимаете? И вот это бывает такое. Поэтому, кстати, разборки между... Вы воспитываете только своего ребенка. Чужого ребенка никто не воспитывает. Если вас, вашего ребенка, обидел чужой ребенок, только через посредника, педагог, воспитатель, кто угодно. Никаких разборок напрямую. Вы поссоритесь, дети померятся все равно. Потому что им все равно будет в одном коллективе. А вы потом будете друг на друга обижаться. Ни разборок с чужими детьми, ни разборок с чужими родителями. Только через посредника. Понятно? Это важно, это очень важно. Дальше. Да? Это что-то есть вопросы по поводу веб-камер. Кто любит заглядывать? Так, частенько. Есть, да? А Смотрите. Нет, все, все, нет, все, нет, по чуть-чуть, ну, так, конечно. Это, это пройдет. Я так скажу вам, у нормальных людей это быстро проходит. Да, Это, кстати, тоже через 60 дней должно пройти. Как рядом? Да. Дальше мы про памперсы, да? Ну, понятное дело, что ну, все мы желаем как, как можно быстрее научить ребенка пользоваться горшком и метазом. И немножко я расскажу, как это сделать правильно. Конечно, время сейчас не очень подходящее, лучше это делать в летнее время, потому что главным принципом избавление от памперса есть избавление от него тотально. То есть снять и все. Никаких ночных памперсов, никаких выходов на улицу памперсов. И понятно, что это в холодное время года приобретает определенные сложности. Но самым плохим является два, две вещи. Это одевать памперсы и снимать. То есть вот, вот плохое что, когда вот, ребенку нужно одеть пальто для того, чтобы, допустим, покапать, понимаете? Вот это плохо. И второе плохим является садить ребенка спящего на горшок. Спящий ребенок не должен писать, потому что у него срастается в голове. Я сплю и пишу одновременно, правильно? Поэтому для того, чтобы ребенок, если он ночью должен поесть, Это вызывает сложности. Да? Вообще ребенок по умолчанию как бы не должен писать ночью. Он писает ночью только тогда, когда вы его много поете. 70% жидкости ребенок должен выпивать в первую половину дня. Поэтому поить ребенка, кстати, дети часто просыпаются, есть такие даже явления лунатизма, да, ну как вот именно часто из-за того, что немного выпили на ночь чем вот даже бывает приходят вот, к неврологу, да, говорят, вот у нас ребенок там ночью поднимается, плачет, всего лишь перестали на ночь поить и все прошло, понимаете? Жидкость, ну, как бы скапливается в определенном